Общий люфт в рулевом управлении, это имеется в виду все, что там есть. Все рычаги, все пальцы, маятник, редуктор и так далее, сошки. В общем, всю эту болтанку, есть вообще проблема или нет какая-то, стуки. Вы можете проверить, например, если у вас оба колеса вывешены, берете за колесо и вот так вот его дергаете. Если появятся какие-то стуки, ну, значит, проблема есть. Вы что-то, значит, почувствовали, и затем уже надо будет все отдельно проверять, чтобы определить точно где, в каком месте этот звук, стук, что вышло из строя, что нужно менять. Но это, конечно, если у вас не болтается подшипник, тепловой зазор нормальный. Если у вас здесь тепловой зазор не отрегулирован, то вы почувствуете просто стуки вот этого теплового зазора. Я уже говорил в предыдущей серии, когда мы проверяли шаровые опоры, что для четкости проверки надо будет до конца гайку закрутить полностью, чтобы исключить этот зазор в ступице. Люфт конкретно в редукторе вы не определите таким образом, потому что у нас может быть износ такой суммарный многих деталей, которые будут давать такой общий люфт. Поэтому для того, чтобы конкретно именно редуктор проверить, нужно будет все остальные детали как бы отделить от редуктора. Что для этого нужно будет сделать? Сейчас покажу. Вот эта сошка принадлежит рулевому редуктору. Самый лучший вариант, конечно, проверить зазор червяка и ролика. Если вы вот эти пальцы открутите, скинете с сошки, тогда, конечно, вы будете держаться просто за сошку, и второй человек будет рулем работать, вы все почувствуете. Но можно сделать и не снимая эти пальцы, просто двумя руками за сошку хватаетесь, хорошо ее крепко держите, а второй человек начинает потихонечку работать рулем. Вы почувствуете вот этот момент как бы удара, зазора, там как бы об сошку, до того, как, например, у вас сошка пойдет уже работать с пальцами. То есть вы почувствуете этот момент, ход. То есть вначале будет у вас там как бы люфт внутри редуктора, такой как бы ударчик. Вот, а потом уже сошка начинает реагировать, и пошла удар, например, здесь с пальцем. Но все равно, это будет не абсолютно объективно. Если бы вы одной очень длинной своей рукой сами могли крутить резко руль, а второй рукой крепко держать сошку, то тогда бы вы почувствовали все гораздо лучше. Так что если у вас руки не по 2 метра, тогда лучший вариант такой: вывесить передние колеса, скинуть пальцы рулевых тяг с сошки и крутить руками саму сошку. Тогда вы сможете почувствовать люфт, насколько тугой ход сошки и есть ли закусы. Залазим вниз под машину, беремся двумя руками вот за эту сошку рулевого механизма и дергаем ей вверх-вниз. В общем, во все стороны дергаем ее так, чтобы мы могли понять, есть люфт или нет. Чтобы дергать сошку вверх-вниз, пальцы рулевых тяг снимать не надо. С маятником то же самое. Таким образом мы проверяем, я сейчас говорю о всех видах рулевых механизмов, поэтому мы проверяем и подшипники, и втулки. В общем, все проверяем, все, что только можно. Теперь смотрите, у рулевого механизма есть места крепления. Вот смотрим вот на эти места крепления, вот эти вот болты. Там внизу еще. Когда один человек будет крутить рулем влево-вправо, вы смотрите внимательно, как ходит рулевой механизм относительно лонжерона. Хорошо ли здесь с этим креплением? Могут быть трещины, может быть крепление плохо сделано, не подкручено или что-то там с болтами. Возможно, уже разбито место крепления в лонжероне. Не только трещина, а может быть уже сами отверстия в лонжероне разбиты. В общем, нам необходимо посмотреть внимательно вот эти места крепления рулевых механизмов к нашим лонжеронам. Если что-то не в порядке, то необходимо это устранять. Но фишка в том, что проверять лонжероны необходимо под нагрузкой, а не с вывешенными колесами. Лучше всего это делать на яме с хорошим сцеплением колес с поверхностью пола. Еще лучше подгрузить перед. Например,
Одному человеку встать сверху на колесо, но давить не всем весом, а стоя одной ногой на стуле, регулируя эту нагрузку. Немного и не резко крутить руль влево-вправо без фанатизма. Если проблема есть, то под нагрузкой будет это видно. Главное не переусердствовать. Это было не из кафе. С большими тяжелыми колесами можно, конечно, проверить и без нагрузки. Я уже рассказывал про щелчки в лонжеронах, там где крепится редуктор. Вот они, эти 3 болта. Их желательно бы, конечно, протянуть, проверить. Но я вам так скажу, если вот здесь вот ржавчины между шайбой и корпусом лонжерона нету, то в принципе, скорее всего, они хорошо затянуты. И с той стороны тоже надо смотреть. Если ржавчины нет, то они затянуты. Точно так же проверяете маятник. Вот он, маятник. Лонжерон проверяете. Место крепления маятника. Тоже здесь могут быть какие-то щелчки. Тоже может разболтаться. Здесь может ржавчина появиться в местах соединения маятника с лонжероном. Трещины смотрите. А это сошка маятника. Ну все то же самое. Беретесь за сошку маятника, начинаете ее тоже вверх-вниз шатать. И когда рулем человек работает, точно так же, как мы редуктор проверяли, держитесь за сошку и должны почувствовать этот момент зазоров сошки в маятнике и зазоры пальцев с сошкой. То есть все это на ощущениях вы почувствуете. Какие-то удары, стуки, все это будет, ну, сразу же видно. Я думаю, что все понимают, что когда была сконструирована Нива, то она была рассчитана по таким средним параметрам. Средние параметры дороги, средние параметры нагрузки на автомобиль, колеса, водитель. В общем, все было выведено в такой норматив усредненный. И все было рассчитано. Рассчитано было, например, нагрузка, которая идет от колес стандартных. То есть, если вы вешаете большие колеса, широкая резина, естественно, нагрузки увеличиваются, это вы понимаете. И здесь гидроусилитель сыграл некоторую не очень хорошую роль. Дело в том, что ведь водитель со своей силой тоже был рассчитан как среднестатистический человек, имеющий определенную мощность для того, чтобы крутить рулем. Естественно, были здоровые мужики, сильные, которые могли горы свернуть. Но в основном это были среднестатистические люди, которые с определенным усилием только могли повернуть руль. И был, конечно же, у нас не гидроусилитель, а обычный червяк. То есть это был старый рулевой механизм, предыдущий, который в 213 стоит. При таком рулевом механизме было все рассчитано под него: размер колес, рычаги и углы регулировки расположения колес, развал схождения. Об этом я уже все рассказывал в предыдущих видео. Чтобы рулем было достаточно легко крутить при определенной мышечной массе на руках. Если мышечная масса совсем маленькая, то будет тяжелее. Если большая, то будет вообще легко. Так вот, дело в том, что когда стоят большие колеса, то уже с маленькой мышечной массой на месте, например, рулем прокрутить гораздо труднее с обычным рулевым старым механизмом без гидроусилителя. А где-то в грязи, в болоте, в какой-то колее человек делает усилие, он чувствует, что руль не идет. То есть такая обратная связь как бы с условиями дорожными идет на руль, и он их чувствует своими мышцами. То есть он же не будет ломать уже автомобиль, давить до упора, если руль не идет. Или, например, если ему тяжело на асфальте на месте прокручивать колеса, то он начинает, просто вынужден начать движение вперед-назад на автомобиле. Он снимает нагрузку с рулевого и тем самым облегчает себе усилия на свои мышцы. То есть это как бы все среднестатистически было рассчитано. Естественно, под эти усилия были рассчитаны и лонжероны. Ну а теперь мы поставили гидроусилитель. А лонжероны остались те же самые. При гидроусилителе нам уже не надо иметь здоровые банки, мы уже не чувствуем это. Как проверять наконечники рулевых тяг? Во-первых, смотрим, чтобы резинки были все целые. Конечно, вы захотите взяться вот так вот рукой и тягу покрутить по оси. Почувствовать, свободно здесь ходит палец или нет. Но, в принципе, даже если он ходит свободно,
Это ничего страшного. Если туго, то еще лучше. Дело в том, что самое главное, чтобы у нас вот так вот не болтался наконечник. Что нужно сделать? Один человек рулем крутит влево-вправо, второй человек держит здесь рукой наконечник снизу. И когда перемещается рулевая тяга влево-вправо, он должен почувствовать эти щелчки, удары, в общем-то эти перемещения относительно рычага. Вы почувствуете, болтается он или нет. Можете, конечно, вот так вот подергать, можете вот так вот подергать. То есть всяко разно. Если есть износ серьезный, вы сразу это почувствуете. Здесь сразу будет болтаться наконечник. Таким образом все наконечники проверяете. Ничего сложного в этом нету. Вот этих два болта на хомутах должны быть хорошо затянуты. Иначе у вас тяги разлетятся в стороны. В общем, это нужно обязательно проверять. На многих автомобилях конструкция не такая, но принцип проверки тот же самый. Возможно, вы увидите, здесь вот у вас будет какой-нибудь пыльник резиновый, рулевая рейка. Ну, чтобы проверить эти стуки, здесь, возможно, внутри пыльника находится какое-то шаровое соединение. То есть берете точно так же, скидываете колесо, чтобы вам хорошо все было видно, удобно. И начинаете шевелить колесо, делать рывки. Вы почувствуете какие-то стуки и поймете, что у вас есть какая-то проблема. Еще нам надо проверить крепление самого рулевого колеса, есть там люфт или нет. Берете за рулевое колесо и начинаете на себя вверх дергать. Надо будет проверить, если зазор в шлицах, то есть это может быть у вас, например, гайка не дозатянута. Если кто хочет посмотреть, как эта гайка выглядит, как она откручивается и вообще, как делать замену рулевого колеса, переставить руль, например, вы хотите. У меня есть видео. Я сделаю ссылку под этим видео, можете посмотреть. Дальше надо будет проверить все крепления на пути от рулевого колеса до рулевого механизма. То есть полностью все. Но сейчас я вам на картинках это покажу. Наконечник рулевой тяги меняется вместе с тягой. То есть вам нужно будет расшплинтовать вот здесь гайку, раскрутить гайку, пару раз ударить молотком в это место, резко так. И у вас наконечник вывалится вместе с тягой. Ну, конечно, здесь надо будет раскрутить, это само собой. Ну, вообще меняются все тяги со всеми наконечниками в сборе. То есть нету смысла так отдельно все менять. В принципе, они как бы имеют износ одинаковый. Если у вас, конечно, где-то отдельно не порвался пыльник, и конкретно один только у вас наконечник накрылся, тогда, конечно, вы его один покупаете и меняете. Но если у вас все в порядке, то износ у них примерно идет одинаковый. Так что все полностью, всю трапецию в сборе вы меняете. Меняется все легко и просто. Забыл вам сделать отчет о погоде. Это же у меня стандартная процедура. Сегодня 6 апреля, на улице, вот на солнце, здесь 30-ник не меньше. Я одет так тепло, потому что это мое стандартное одеяние для роликов. А так вообще жарища, народ загорает вовсю. На этом все. Желаю всем счастья, здоровья, отличной погоды и приятных путешествий.